Так, Toyota Cresta, хрен его знает какого года. В общем, происходит такая система, как характерный стук идет с НВД. Она дизельная, и она хрипит. Звук хорошо слышно, я думаю. Надеюсь. Турбовая ни хрена не набирает обороты. На холостых гудит вполне нормально. На скоростях адекватно реагирует. Будем разбирать, снимать НВД. Пришло новое НВД. Поставим контрактное. Купили что-то от 1500 до 2000. Доставка 1500 заняла. Так, пришло вот такое вот НВД. Вроде как контрактное. Рабочей машины. Все грязное. Пришло вот такой упаковки. Полной набитой пеной. Транспортная компания «Энергия». Кому интересно, вот посмотрите. Владивосток. Да, Кяхты. Кяхта-то дыра такая. Деревня. Город, точнее. Так, вот наша кресточка. Супер охуевшая. Турбовая. Вот тут есть турбинка. Так, выставляем метки. Проверяем метки, чтобы все на месте стояли. Сейчас выставим меточки. Вот там видно, если видно. Сейчас снимем вот эту крышечку верхнюю. Посмотрим верхние распредвалы метки. И продолжаем дальше замену ТНВД. Вот ТНВД стоит. Это всю порнуху надо разобрать. Процесс разборки я не буду показывать. Нужно выставить все по метке, чтобы снять и заново поставить новый ТНВД. Так, идет процесс дальше по снятию ТНВД. Выставили метки. Метки вроде как на месте все. Вот, хорошо видно. Тоже видно. Так, снимаем ГРМ, откручиваем ТНВД и меняем эту залупу. Вот эта залупа. Чтобы это все снять, нужно полмашины разобрать, бля. Так, ну вот мы имеем снятое ТНВД с кресты. Дизельный мотор 2L ТЕ, вроде как. Вот контрактный. Свеженьким, ровненько выглядит, чистенький. По сравнению с этим выглядит грязный. Так, чтобы снять его, нужно, в общем, его снять вот эти трубки с этими наконечниками. Открутить те вот блестящие два болта. Вот этот и вот этот. Выкрутить с этих шпилек. Вот они, две шпильки. Там ту шпильку вообще неудобно. Здесь стоит НВД. Нужно проталкивать вот таким спецключом, чтобы все это дело вытащить на 12. Также выкручиваем щуп, снимаем, чтобы не мешался лишние шланги, патрубки. Все сейчас будем устанавливать, выставлять метки, прочищать аппаратуру, точнее топливные шланги, все, вода где-то там, надо фильтры снять. Все это дело надо помыть, почистить от воды. Все, продолжаем дальше. Так, хочу маленько рассказать про эту хрень. Сейчас покажу. Эта хрень находится вот здесь. Это типа сетка металлическая, там всякая снега плавает. И эта сетка, в общем, была... Вот видно, что она сейчас светится так хорошо. Все видно.
До этого момента она была засранная. В ней смотришь, прям там грязи было вообще немерено. Может, как-то она влияет на то, что машина плохо едет или что-то в этом роде. Вот она такая угарная. Трехслойная, бронебойная. Видите, какая она? Сейчас мы почистим там вот это местечко и закинем туда. Ладно, один момент. Второй момент. Видите, какие грани выточенные, как будто бы под 32 ключ. Эти грани, чтобы вот эту хрень открутить, мне пришлось установить ТНВД в тиски. Ну что ты, прости. Вот установил в тиски ТНВД. Вытащил вот так вот ключ болгарочки. Безобразно так, скажем. Ну, суть в том, что можно открутить было им. Я открутил вот эту хрень с помощью вот этого ключа тюнингованного. Ладно, все собираем, ставим сетку, прикручиваем провода, менять не будем. Поставили кронштейн, поставим трубочку сюда. Так, еще отдельный момент вот с этим, получается, шланчик металлический, как там по-научному называется. Я, в общем, начал откручивать со старого ТНВД вот эту вот трубку и отломил ее. Отломил, потому что начал откручивать этот верхний болт, гайка на 17. Она была до того притянута вот вместе с этой гайкой на 17. Нужно было зафиксировать сначала, потом откручивать. А я, блин, оторвал. Ну, у меня есть чудо сварка. Я сейчас это дело заварю. Так, в общем, заварили трубочку. Чудо сваркой. Под давлением проверил. В такой ванночке с водичкой. Воздух держит. Значит, давление будет держать. Вот тут небольшие трещины. Это просто надо зашлифовать, и не будет видно. Так все герметичные. Все. Почистим и наливать. Собирайте. Так, вот видно хорошо, в солярке находится вода с пузырьками. Из-за чего меняем ТНВД? Меняем из-за того, что застучала она. Из-за того, что попала вода в нее. Видимо, загнула плунжера. Вот здесь тоже видно хорошо. Шарики воды. Солярки. Вот так вот, в общем. Мотор стучал. Стучало ТНВД. Вот старый ТНВД. Плунжера, наверное, погнул. Или что-то там происходит, не знаю. Так, здесь у нас что происходит? Здесь мы установили ТНВД. Так, выставили метки. Там вот видно, нет. Так, здесь тоже видно. Установил метку. ТНВД метку установил. Четко видно. Хорошо все видно. Так, вот установил, получается, все это ТНВД. Снимал фильтр. Слил с него вот эту парашу всю. Сейчас буду добираться до бака и чистить бак воды. Там по-любому есть вода. Так, ну а здесь пока соберем гур и все закроем. Так, вот слили солярку, сняли бак. В баке еще есть солярка. Сейчас пенка уйдет маленько. И посмотрим, есть ли там вода. Так, водички, видимо, немножко. Стоялся, и черные катышки есть. Кто понимает, тут видит воду. Грязь еще также присутствует. Так, в общем, закончили сбор полностью. То, что было разобрано, столкнулись с такой системой.
старая крышка с двумя датчиками. Вот она хрень это. Та с одним. То есть контрактная с одним, это с двумя родная. И у нас горит чек. Мотор практически так же ни хрена не тянет. Но стук пропал. Одно радует, стук пропал. Будем разбираться дальше. Здесь крышку поменяем. Эту хрень открутим. Открутил уже. Осталось вот эту гайку открутить. Открутим, поменяем, потом заведем и покажем результат. Так, ну вот, в общем, сделали все, что могли. На ТНВД поменяли. Машина едет, но не очень так-то быстро по сравнению с дизельным бензиновым двигателем. Но едет. Тут пропал. Машина набирает плавно оборот, будет турбовая. Так, все, закончили ремонт кресла охуевший. Характерный звук для дизеля, да?